Последних несколько лет работаю с Sentech Master Group, пользуюсь вот такой ниткой. Самый оптимальный вариант – картриджи по 50 метров. Сегодня ребята дали попробовать по 160 метров. Очень интересная вещь. Плюс хочу попробовать опрессовщик. Будет интересно посмотреть, как это будет выглядеть. Вообще у них появилась очень шикарная, хорошая линейка герметиков аэробных. Большие объемы, очень удобно работать, особенно на крупных монтажах.